Всем привет! Едем на Бажовку, 22 год. Народу со всех регионов страны. А посмотрим, что в этом году будет. Сегодня суббота. Открытие было вчера. Закрытие будет завтра. А это весну будут провожать. Фига, Димарина покрасили. Да, в этом году машин больше гораздо. Давай помогу. Что делать? Давай я буду держать, а ты тащи за эту. Прощаемся с рыбалкой. Жизнь лесная. Самый коллапс, ураган. Громы, молнии. Интересно, как там на этом, на фестивале народ танцует. Получается, надо остановиться, выйти. Если ты остановишься, я сфотографирую.